все, я застал времена года, теперь можно их свободненько выпустить. Прошло много лет. Избушка лета. Блин, как же жарко. Моя прелесть. А ты не видел осень? Там, в своем кабинете. Спасибо, я пойду. Привет, осень, как дела? Нормально, я вчера с унитаза случайно сломал. Я слышал, что в наши времена года есть одна. Год под названием «Зима», а ты случайно не знал? Да ну, Бог сказал, что у нее попал какой-то черный дым, и теперь нужно это освободить, и она заперта себе. И так далее. Вы про сейчас про зиму говорите, верно? Да, и мы не знаем, что она скрывает от нас.